Центр захисту тварин, про який у Житомирі говорять вже багато років, нарешті готовий прийняти перших безпритульних собак. На місці руїн у промзоні на вулиці Параджанова звели європейського рівня центр по роботі з вуличними тваринами. Закупили необхідне обладнання і вже підібрали колектив. Перший проект в Житомирі і в Україні даний і хотіли дуже пристати весело. Тому Ми пригласили художників із кукального театру. Вот. Даний проект оплачен. очень небезразличными спонсорами, так же, как и многие вещи, которые не входили в данный проект, это уже в середине. Вот. И ребята очень отнеслись феерично к этому, как вы видите. И я думаю, должно понравиться и городу, и... Пойдемте. Здесь у нас находится комната для дежурных. Дальше у нас идет комната для административных вопросов. Дальше прошу в кабинет, приемный приемная ветврача. Здесь у нас уже есть стол для осмотра животных, стол для описания проблем животных и для хозяев. Также здесь будет находиться врач дежурный. Самое у нас знаменательное место и основное – это операционное. Операционная полностью готова уже к работе. Есть врачи, которые уже Проходят обучение как хирурги и терапевты, анестезиологи для операции собачек. Сюда приезжают наши врачи, их обучают. Поэтому все у нас уже оборудовано. Прошу дальше. Здесь у нас перед операционная. Сюда собачки будут привозиться после карантина. Здесь у нас уже подготовлены вольеры до операции и после операции, где собачки после стерилизации будут по наблюдениям врача несколько дней, и после этого они пойдут обратно в обратную свою среду обитания. После операції об'язательно діляться максимування біженства і працює з Незважаючи на те, що центр вже фактично готовий робити операції та доглядати вуличних тварин, тут поки не можуть, треба ще пройти певні юридичні процедури. На сьогоднішній день ми повністю готові приступити к роботи. У нас готово повністю поміщення, обладнання, медикаменти, персонал. Есть проблема формальная, проблема регистрации данного предприятия. То есть мы на сегодняшний день должны оформить отдельный отдел под названием Центр защиты животных. Это все требует некой процедуры, в том числе вынесения на сессию данный, данного вопроса. Поэтому все на сегодняшний день упирается в, не, в некоторую формальность. Как только это все будет оформлено, мы сразу же открываемся. В первую очередь мы оформим документы по сотрудничеству с ветеринарной клиникой «Шанс». Мы хотим открыть филию. Данная клиника выиграла тендер по стерилизации животных. У нас уже есть предварительные договоренности, чтобы мы помогали в этом тендере. И тоже будем отлавливать собачек согласно заявочек, стерилизовать и работать по этой программе. Ну и, естественно, сразу же сделаем официальное открытие. Куратори проекту сподіваються, що центр захисту тварин розпочне свою роботу впродовж місяця. Керівництво ставить перед собою амбітні цілі. В рамках центру планують облаштувати ветеринарну клініку з повним спектром послуг, готель для домашніх тварин, а згодом проводити кінологічні навчання та каністерапію.